где вы гуляете там? А ты знаешь, придумать, блядь, те места, которые пошли вашим пути, которые в этот день хотя годы не смогут на них, повырубать их надо. Чем мы больше лесу расхерачим по всему миру, вот такая катаклизма, прилетают, там наводнение, там пожары, там град херачим. Не знаю, да. Мы все под Боженькой или под термоядерами не ходим. Ну, ладно, мы говорим, да, сам не возьмем, на туда. Кстати, за полсеса с голубой, я снова играю в то, что не хардмод. Может, хардмод убрал. Так, все, мы начинаем. Тут уже все нормально. Их обратно, блядь, не пускают ни хрена. Все, а ты по этот. Ты уехал, ты просто зрадный, блядь. Я не знаю, что такое, блядь, на английском, блядь. На финском. Зрадник. Все ходят такими, блядь. Что-то блокетными, блядь, ты махуй, вы зрадник, блядь. Уже обулят, блядь, Европу так, что уже. И там уже пищат, блядь. Они ее, блядь, за 3 месяца, знаешь, сколько обули, блядь? На $8 миллиардов, блядь. Многодетно, да, оформляют, башки получают. Чмо! В Украине там их прокирдычивает, блядь. Бабки заказывают. Опять туда, блядь. Опять чпок, блядь, нам. А сейчас. Они пролетели по 3, по 4, по 5 раз, блядь, многодетные. На работу нигде не устраивается, нихуя, блядь. Жилье засирают так, что, блядь, обдирают даже, блядь. Вилки, ложки, блядь, холодильники, блядь, телевизор так, блядь. Блядь, после ногоби, блядь, после них, блядь. Вот ты заходишь в тех квартирах со всем этим. Он мне понравился, короче говоря, мужик с Москвы, блядь. Короче говоря, ребята приехали, блядь, честно. Запустили тоже за квартиру, блядь, за 3 месяца. Все, чин-пин. Они приехали, спасибо вам, вот ключи, блядь. Ну, посмотрите. Я до этого хапу снимал. Что после нет? Не нужно ничего. Ванна, туалет, блядь, блестит, плюшки какие-то все надраены, пол надраен, блядь. Посуда, блядь, на столе надраена, все, блядь. Не плюхи, блядь, ничего. Сейчас бы туда, блядь, хафоботы, блядь, прилетели бы с такими сабурами, блядь, с этими кошельками, с басами, блядь. Наверное, блядь, их последние обои, нахуй, зачем вот мне поддержали бы. Нормальный, блядь. Всякое, блядь. Сейчас подумаю. И тебя даже пиво выпил, блядь. Не то, что вообще капот. Она же, блядь, молоток подписан очень на дорогу. Травматик. Погодный пока не было. Помню тебя, какашка. Так а где ключ? Может тут? На паре такие линки, блядь. Вот такую хуйню, блядь. Представь, ты взял лбал. Смотри, вот такая хуйня. О, нашел. Вот такая вот, на. Виска. Смотри, блядь. Сухая была, сырая. Вот такая вот. Рубал мне вот так. Да вы
Я тебя видел. Ха, я вижу тебя, привет. Это, кажется, помнишь, что надо смотреть. Ага. Я понял, как раньше. Раньше не понимал, как. Это куда у нас? Сюда, да? Нет, она маленькая. Может, это сюда? О, отлично. А это тогда вон туда. Давай. О, да. Это сюда. А это вот сюда. Все, дверь открыта. Отлично. Кто там? Ой, я слышу Раша. Ты быстрее проходи. Кто-то стучит. Везет на монетки. Идем дальше. Ой, блядь. Я испугался. Дебил вонючий. О-о-о-о. Чуть не обосрался. Стремно же. Ладно, давай в эту. Вы представляете, как я испугался. Стремно же. Ага, это Раш идет. Теперь точно Раш идет. Тихо. Просто лампочки добиваются. Что у нас здесь? Вот, а он идет. Идем дальше. Можно ждать, я когда иду. Да, шкаф. А, он не придет, понятно. Картина.
Ну, заколочено. Эй, где ты? Тонь? И где этот ваш скрич? Я просто слышу, кто-то делает. Или я послушаюсь. Гвоздика на него смотреть не буду. Или ты гвоздика так делаешь? Тут уже сик, да? Или не помню уже? Нет, дальше. А, да, это он. Хотя бы дошел до третьей, хотя до третьей дыры дошел, это мой рекорд. Похоже, ты это ничего, поймал сик. Было стрёмненько. Вот такая вот серия, всем пока. Я побил свой рекорд, 3 дыры прошел, только я медленно, как улитка, был месик поймал.